Вони повертаються додому зі славою після довгих місяців, іноді років на війні. Така їхня чоловіча доля. Про них потім складуть пісні, напишуть вірші та прозу, і неодноразово пролунає у різних кінцях країни героям слава. Женщина э, остается на каких-то задворках этой военной эпопеи. Мужчины, они на передовой, да. Они, они, за ними идет как и обязанность воевать, убивать, сражаться, защищать свою страну. С одной стороны, так с другой стороны. Э, мы не можем, ну, мы понимаем, что женщина тоже присутствует в этой войне, но ее труду, ее вкладу в достижение мира, да, в военных действиях происходит намного меньше внимания уделяется. И в результате, а, когда война заканчивается, у нас получается только картинка очень однобокая. Изредка трапится жизненная история про неи. Так склалося исторично. Женка зрідка на передовий. и она далека от принятия решений. Война в патриархальном обществе заняла свою прочную, лидирующую позицию. Война является эм, легитимным средством достижения мира. То есть это такое необходимое зло, с помощью которого достигается мир. Но мы хотим поставить это под сомнение, потому что война это не столько геройство, не столько эм, какая-то защита своей семьи и родины. Это насилие в первую очередь. Те, кто пережил войну, те, кто в ней принимает непосредственное участие, те, кого она... Нато та... м... коснулась, ані скажуть вам в першу чергу, що війна та катастрофа, саме під таким кутом покажуть війну організатори проєкту Війна, вона, який почнеться у Харкові вже цього тижня. Основна мета якого переосмислити війну з позиції жінки. Жінки проти війни, по суті, тому що на війні умірають снев'я, муж'я, самі жінки. і єси оспозиції. в войне с позиции женского, то мы хотим показать, решить войны геройства и его ареала героизма и вынести ту катастрофу, катастрофическое влияние на жизнь отдельных людей, на общество. И для этого в проекте «Война. Она» мы пригласили более 40 художниц всей Украины, которые будут, которые представят свои работы на тем, переосмысляя эту войну, как, что, что она несет, что она дает, почему она возникает и э, как ее перебороть. То есть для того чтобы цель этого всего является показать, что э, это необходимое зло является не таким уже необходимым. Окрім выставки у программе проекту заплановані массовые обговорения темы войны. В проекте будет также большая теоретическая программа, дискуссионная платформа, где мы будем встречаться с художниками, теоретиками, со студентами и выстраивать, выстраивать вообще понимать, осмыслять это все на территории культуры, искусства, на территории э, э, науки да, и в теории, и понять, как мы можем, что мы можем сделать, как мы можем это все поменять. Для меня важно, чтобы люди э, вчитывались, вдумывались, и каждый выходил со своим ответом, потому что э, вот, тем искусства и хорошо, что она дает возможность для плюр плюрализма мысли, для того, что она провоцирует э, самого зрителя э, думать и находить свой ответ.